В свое время Киевская «Динамо» штамповала чемпионские медали. Как болельщики Украины ненавидели Киевская «Динамо». На каждую игру я ездил. Они говорили, когда уже свершится, чтобы кто-то их уже снял, как говорится, с этого пьедестала. Вот то же самое, поверьте мне, ждет Донецкий «Шахтер». Мы боремся за чемпионство. Обязано было выиграть при любых обстоятельствах. Мы проиграли «Черноморцу» по игре. Молодцы, они нас обыграли. Но что нам делать? Посыпать голову пеплом. Мы должны идти дальше я тоже переживаю, я две ночи не спал, но мы должны идти дальше, двигаться. А оценку игры, почему так произошло? Ну, наверное, этот вопрос не ко мне, это к тренерскому штабу. Я от себя делаю все возможное на сегодняшний день, чтобы команду усилить. Вообще моя мечта, чтобы играло больше украинских ребят в команде, но в этом году качественно усилились с одной единственной целью. Не для того, чтобы на дать результат, а для того, чтобы быть конкурентоспособными, чтобы возродить те места, за которые мы должны бороться, а не ждать там 3-4-5 лет пока киевская динамо начнет пополняться там украинскими самое простое не тратив деньги сказать вы знаете мы вектор украинский начинаем работаем над ним и сделаем украинскую команду я не пытаюсь сэкономить для меня деньги на самом последнем месте для меня самое главное сегодня результаты команд. Мы не интересуемся Антонов. Антонов очень хороший нападающий. Но для того, чтобы брать Антонова, вот Антонову надо давать игровую практику. Он должен играть, а не сидеть. Он сидел в Днепре, и парень амбициозный и не захотел сидеть в Днепре, и пошел играл в Кривбате, вы знаете, сейчас играет в Черноморце. Парень хочет играть в футбол, я знаю сто процентов, и очень сильный, хороший нападающий, но мы приобрели нападающих. Они сейчас хорошо судят? Да они вообще потеряли стыд и совесть, и они вообще ничего в этой жизни перестали бояться. Что если сегодня Калина покинет, так у нас беспредел будет 10 раз умножены на бесконечно, что знали. В чем Калину так точно мы не можем уже обвинить? В том, что Калина берет хабаря, это уж точно, но не берет. Я знаю, он делает все возможное, чтобы они судили лучше, эти наши судьи. Но если сегодня не будет над ними вообще кого-то, а будут те люди, которые сегодня и так наблюдают за судейством. Я вам пример один могу привести. Мы играем за нескольким шахтером в Киеве. Инспектор матча, как вы думаете, фамилия, знаете как? Кто у нас возглавляет сегодня судейский комитет? Василий Мельничук. Мы играем через два тура в Харькове. Решающую игру за второе место. Инспектор матча, кто? Василий Мельничук. Мы играем игру четвертого тура, где ничего еще не решается. Да нет, кто? Василий Мельничук. Вот пускай ответят мне на этот вопрос. Каким образом? Он что, один сегодня? Больше нету инспекторов на сегодняшний день. А кто их расставляет и какие указания дают, что если Калины не будет, то у нас будет в футболе полный беспредел убивать будет как матч с Волыни, Динайки, которые были, не будут ставить, они будут судить по своим правилам. Но поверьте мне, на этих судей тоже мы найдем управу. Сегодня же есть вышестоящие организации, куда пленки можно послать, экспертов вызвать западных. Вы что думаете, что я буду сегодня вкладывать в команду по 100 миллионов и буду молчать на это все? Я ж молчать не буду, мы подождем. Вот это то, что они рассказывали, всей стране 10 лет, конфликт интересов, он уже все, закончился. 12-10 лет они 8 раз чемпионами были. Не будет сегодня так больше. Сегодня есть пенальти в наши ворота, пускай ставят. Есть пенальти ворота противника, пускай ставят. Не бывает таких ошибок. Но произвола на футбольном поле быть не может. Есть пенальти, да, и нет пенальти, не давать. На четвертой минуте в матче с Шахтером дают 40-0, на шестой на седьмой минуте сто процентов пенальти его не дают. И нам говорят, судья так видел этот момент. Перед этим вытаскивать нам показывают, что вот на пешере тоже был пенальти. Значит, надо было давать. Был, значит, давайте. Был на второй минуте пенальти ворота Киевского Динамо, давайте этот пенальти. Он устал на второй минуте ворота Киевского Динамо. Значит, на шестой сто процентов уже тоже давать не надо. Философия такая, не дал туда, не дам туда. Зачем этот футбол вообще деньги вкладывать? Здоровье свое гробить. Где этот президент Премьер премьер-лиги Он живой, он есть вообще или нету его? То значит, когда был сурки с президентом Федерации футбола, должна была быть Премьер премьер-лига Сейчас все подчинено одной структуре, с которой даже вообще слышать не хотят, разговаривать не хотят. Легионеры натурализованы. В регламенте написано одно правило для всех что разное сегодня написано в регламенте, что игрок, не имеющий права выступать за сборную Украины, не может считаться украинцем. Так написано в регламенте. То, что тот же Дешпенкович на сегодняшний день на него это не распространяет. Для него, что исключение не выписали, выходит ответственный работник федерации. Рассказывают, что это он так имел в виду, Попов, что там закон обратной силы не имеет. Так мы же сегодня в футбол играем, а не в политике. Паспорт получил, он не имеет закон обратной силы. Это же футбол. Он не имеет права играть за сборную. Значит, он является легионером. Согласно сегодняшнего регламента. А в прошлом регламенте, в прошлом году этого не было. Они составляют сами регламент, а потом сами себя оправдывают.